Здравствуйте, мы в программе «Кашли, болей и пей пилюли». И сегодня у нас в гостях сам Илья Новиков. Здравствуйте. Здравствуйте. Извините, у меня вопрос, как вы относитесь к болезням? Да вообще нормально, я самый здоровый человек этого мира. Я помню, вы были в лагере Да, совсем конечно. недавно. И как же вам там было болеть в холодном помещении, когда вы спали в куртках, под двумя одеялами? Это было тяжело, особенно из-за девочек, которые постоянно бегали к мальчикам, не понимая, зачем это вообще нужно было. Да, вы могли заболеть из-за шума, который происходил ночью, и вы не Да, просыпались. я оглох почти. Иммунитет не может этого выдержать. Это была программа «Кашли, болей, пей пилюли» на телеканале «Здоровье». Всем до свидания.